И еще по этому поводу Владимир Буковский сделал заявление, что это совершенно не согласуется с демократическими принципами, когда журналист или человек, называющий себя журналистом, пишет заказную статью. Это называется в Британии продажная пресса, которую свободомыслящие, свободолюбивые британцы терпеть не хотят. И заявление Владимира Буковского имело очень серьезный резонанс. И многие, кто говорил, что да бог с ним, этот Александр Лебедев, пусть владеет The Independent, вот. А другие говорили, да нет, это нехорошо, если он будет владеть The Independent, то они начнут распространять, чекисты, здесь свою лживую информацию, пропаганду. И те, кто это говорил, оказались в очередной раз правы. Потому что договариваться... У нас есть пример, один известный предприниматель, он сейчас в тюрьме. Все началось с того, что Сурков предложил, давайте договариваться. Вот он его посадили, вот с Гусинским мы договорились, и давайте с вами попробуем договориться. И он начал с ними договариваться, и до сих пор сидит. С чекистами договариваться ни о чем нельзя, потому что когда они чувствуют слабинку, когда они чувствуют, так сказать, допустимость своих варварских, нецивилизованных методов, да они этими пользуются, и точно как Владимир Ильич Ленин рекомендовал. Значит, мы эту их паршивую буржуазную демократию можем использовать для прихода к власти. Для чего? Для того, чтобы эту паршивую буржуазную демократию ликвидировать. Так вот сейчас Александр Лебедев ликвидирует эту паршивую буржуазную демократию ни много ни мало, как в Великобритании. И этот случай должен нас с вами заставить насторожиться по поводу «Новой газеты», по поводу того, что Александр Лебедев является совладельцем этой газеты. Это значит, что в какой-то момент, значит, что-нибудь вроде The Independent, значит, вот эта ситуация с продажной прессой будет продавлена, в том числе и в любимой нами газете. Любимая, язычок убери, любимая нами газета. Я теперь поняла, почему поддали пару в «Новой газете». Зачем Лебедев приобрел себе Андрея Колесникова, не того, который пишет в «Коммерсанте», бывшего заместителя главного редактора «Нового времени», честного идейного Андрея Колесникова. Им нужен был противовес, им нужно было заранее объявить «Independent». Independent на самом деле это будет то, с чего начинала когда-то наша любимая пресса, новое время. Как называлось новое время в сталинские времена? Рабочая война. Молотов специально создавал этот журнал для того, чтобы вносить дезинформацию о том, что происходит в Советском Союзе, в ряды союзников. Это журнал работал на заграницу. Проблемы вот такие мира и социализма потом. И такого рода изданиям они, видимо, мыслят себе independent. А для того, чтобы поверили, чтобы продали, чтобы доверие к индепенденту стало безграничным, они взяли несколько новых авторов, новую газету и позволили им писать, в общем-то, правду. И Борису Туманову, и Вадиму Дубнову, и Андрею Колесникову, еще нескольким обозревателям. И главному редактору. Ну, Муратов сам не пишет, он всех Нет, собирает. Я имел в виду «Нового времени», главного редактора. Да, Александр Борисович, они там тоже печатают Пумпянского. Понятно. Вот кто скажет, как Independent лжет,
А посмотрите, что тот же миллиардер Лебедев, что он делает в «Новой газете». Да он же оппозиционер, он же диссидент, он Ты же знаешь, я революционер. думаю, что может быть даже и не со зла. Ну как? Это же моя газета, думает Александр. Мой журналист, ну на тебе еще там 2000 фунтов, напиши вот это и это. 2000 фунтов, ну конечно напишу. И напишу, что Грузия напала на Россию, и пиши за 5000 фунтов. Ну, он просто не понимает, что этого делать нельзя. И, кстати говоря, по поводу Валентины Матвиенко. Это известный факт. Валентина Матвиенко предлагала себя на должность Дмитрия Медведева, посидеть, погреть кресло. Не воспользовались ее услугами, но могут воспользоваться. Какая разница? Дмитрий Медведев... Главное место в очереди занять. Да, конечно. Значит, тем более баба, да, значит, значит, у нас тут страна мужского шовинизма, а президентом будет женщина. По-моему, красиво. Ничего решать тоже не будет, но будет греть кресло. Инфильтрация. Вот Independent – это типичная инфильтрация. Дорогие граждане Великобритании, британского Содружества наций, у вас скоро попытаются купить BBC. Не продавайте ни за какие деньги. Вы продаете свою репутацию, понимаете? У вас будут газеты. Лебедев может быть сколь угодно прекрасным человеком, но не забудьте про его прошлое. И не забудьте про то, что он подчинен кремлевским чекистам, иначе у него давно бы уже не было ни миллиардов, ни свободы, и сидел бы он там, где сидит Ходорковский. Он подчинен человеку, который на территории вашего государства полонием отравил другого человека. Не забывайте об этом.